Итак, после матчевой пресс-конференции первым будет а, представитель гостей Арматия Коцкевич, пожалуйста, малфой. Сыграли дисциплинированно, организованно. Может ну, быть, даже в первом тайме и больше вот этот переход из обороны в атаку. Игра без мяча. Сегодня у команды была на очень высоком уровне. Так что проанализировали прошлую игру. И оказывается. Можно играть и с любой командой, если команда организована, дисциплинированная, играет и добивается результата. Два вопроса. Два вопроса. Первый вопрос. Игорь Андерский, телеканал Первый вопрос. Продолжение вашего ответа. Что изменилось в Легинаме, а какие вы внесли изменения в рисунок Ну Какие изменения не дали разбежаться в первую очередь? При, э, когда наша атака проходила, достаточно дисциплинированно сыграли и крайние защитники, и опорные полузащитники, и не давали быстрому переходу футболистам Шектью. Ну, замену Антуныша, да? Ну, замена Антуныша она и напрашивалась, и этого футболиста уже нет в команде вламонта так что э, там уж сыграл достаточно уверенно на этой позиции. И второй вопрос. Олег Гусев несколько уже матчей сидит на скамейке запасных. В какой форме сейчас и как? когда мы можем ожидать его появления? У нас достаточно напряженный график, так что он э, в огонь. И как только будет возможность выйти, ему мы обязательно предоставим игровое время, а в форме он потихоньку набирает и функциональные кондиции. Но говорится, ритм игры немножко потерян, но что он опытный футболист, я думаю, что он с этим справится. Здравствуйте. Почему сегодня столь импульсивно, даже может агрессивно его себе на скамейке в, лучшую, в частности, в трансляцию трансляции попала его реплика Шепелеву «Дай мяч, а то Ну, он может и слово сдержать, что я думаю, что Шеперев нормально к этому отнесся, и он отдал мяч в этой ситуации. Литович, прокомментируйте, пожалуйста, замены. прокомментируйте, пожалуйста, замены. Ну, все замены были произведены, потому что тот же Бакани попросил замену, тот же Гармаш попросил замену, ну и Дерлис очень здорово сильно провел первый тайм, и нам нужно было уже освежить фланг, потому что острота больше у команды Шахтера шла с правого фланга. Даже очень высоко играл, так что здесь этот замена и напрашивается. Александр Николаевич, вот Гонсалес, э, с тех пор, как появился в команде, он работал в самых разных состояниях, э, начиная от того, что он был лидером, а так команды, до того, до той ситуации, когда пропадал на месяц и буквально из поля зрения. Насколько вы рассчитываете на этого игрока? Как, как вы оцениваете вот своим взглядом его перспективы, его роль как лидера, возможно. Но я не только на Трелиса рассчитываю, я рассчитываю на всех ребят. Трелис выполняет то, что от него требуется. Еще раз. Девчонка Роман, информационное место Харьков-1. Вот после матча за Суперкубок Ярмоленко сказал, что тот, кто выигрывает Суперкубок, проигрывает чемпионат. Сегодняшний матч можно считать подтверждением этих слов или это локальная победа? Ну, это игра, это матч, да, одна игра. Там все может произойти. Чемпионат длинная дистанция. И кто стабильнее пройдет эту дистанцию, тот и, и будет чемпионом. Но я хочу сказать, вот, <coughs> это уже так, завершение, да, все-таки на будущее. Те моменты судейские, которые были 15 минут последних, то судья здорово судил, 75 минут, 5 минут нашел откуда да, потом фолы непонятные, футболист цепляется за мяч, он в руку, там на очереди фол, немножко обложил, но я говорю, что это на будущее все-таки, уровень судейства был достаточно хороший, 75 минут, последних 15 минут, меня вообще не устроило судейство. Спасибо.